Какая красота. А сейчас смотрите прикол. Сейчас я лыжи сниму и наступлю. Ой, вот это где-то дерево согнуло. Оно высокое достаточно. А теперь делаем шаг. Вот так вот. И по колено. Даже почти, даже выше колена. Вот так вот проваливаешься. По такому снегу, конечно, без лыж не походишь. Вот вынимаем ноги. О. Вот сейчас надо, чтобы отсюда выбраться, одеть лыжи. Ой, невозможно. Вот настолько глубокий снег. А вот эти вот следы, это обглодали лось. Это они глодали, ели.